Да. Августина Федоровна, дорогая Августина Федоровна, пожалуйста, дорогая Августина Федоровна, от имени учащихся, родителей и учителей начального звена поздравляем вас с большим успехом, достигнутым на фольклорном фестивале в городе во Владивостоке. Мы гордимся вами, преклоняемся перед вами, перед вашим талантом руководителя. Желаем еще больших творческих успехов, так держать. От имени Рубин, поэзии русской могучий акын, жемчужины песен ты миру создал, из черного века твой гений сверкал. Трусливая свора придворных царя гнала тебя в горы с презрением даря. Не в битве великой и не от меча погиб ты от грязной руки палача. Но что же тебе смерть, если песня жива, сияют твои золотые слова? 100 лет пронеслось, как тебя погребли. Ты, Пушкин, народному сердцу родной. Это жемчужина русского слова. Интересна очень история фамилии Пушкиных. Род Пушкиных начало свое берут от рода Рачи или Радши. Это славянское слово, в переводе на русский язык воинственный, то есть мужа честно, честный мужик. И вот одного из потомков Пушкиных стали называть прозвищем Пушка. Но это не связано с пушкарским делом. И вот его внук, боярин, стал себя называть сыном Пушки, то есть Пушкиным. Отсюда пошла фамилия Пушкиных. Имя поэта связано с нашей республикой. Еще в Старом Якутске в 1644 году был воеводой Василий Пушкин. Это был честный, справедливый воевода. Он старался облегчить тяжелую участь, тяжелую жизнь простого якутского народа. Брошенный по улицам я шел и вижу памятник прекрасный, величавый, то Пушкин, гордость нашей русской славы, великий Пушкин, голову склоня, здороваясь, приветствует меня. Я сердцем бьющимся пред гением стоял, его слова о братстве повторял. Аннушка Ляшева хочет вас поздравить с этим праздником. У моря дуб зеленый, золотая сеть на дубе, то и днем и ночью кот ученый все ходит, осень кругом, идет направо,
песни заводит, небо сказку говорит, там чудеса, там место бродит, русалка на ветвях сидит. Наш Пушкин, ты как солнце жизнь даришь, являешься то там, то тут, по-казахски говоришь, поешь якутом, как якут. Наш Пушкин, говорим мы вновь и вновь, мы с именем твоим росли, ты всех народов гордость и любовь, ты светлый гений всей земли. Стихи и сказки Александра Сергеевича Пушкина. Нет ни одного ребенка из семьи, которая не знала бы его. Поэт очень тонко видел родную природу, которую передавал в своих стихах. Замечательные строки он воспел о всех временах года. Я ученица 2 А класса. Меня зовут Гуринова Гюнель. Я вам читаю отрывок из 7 главы романа Александра Сергеевича Пушкина «Евгений Онегин». Гоним вешними лучами с окрестных гор уже снега, сбежали мутными ручьями на потопленные луга. Улыбкой ясная природа сквозь сон встречает утро года. Синее блещут небеса, еще прозрачные леса, как будто пухом зеленеют. Пчела за дамой полевой летит из колеи восковой. Долины сохнут и пестреют, когда шумят, и соловей уж пел безмолвие ночи. Особенно поэту была дорога осень. Пушкин любил Михайловское, имение своего отца, за спокойную уединенность, за красивую среднерусскую природу, которая особенно была красива осенью. Именно в это время года Пушкину чаще всего приходило желание творить, и прекрасные звучные стихи рождались под его пером. Осень. Унылая пора, очей очарование, приятна мне твоя прощальная краса. Люблю я пышное природу увядание, багрец и золото одетые леса, в весельях ветра шум и свежее дыхание, и мглой волнистою покрыты небеса, и редкий солнца луч, и первые морозы, и отдаленные седой зимы угрозы. Зимнее утро, мороз и солнце, день чудесный, еще ты дремлешь, струк прелестный. Пора, красавица, проснись, открой сомкнутые нега взоры, навстречу северной авроры, звездою севера явись. Вечер ты помнишь, юга злилась, на мутном небе план носилась, луна, как бледное пятно, сквозь тучи мрачное желтело, и ты печальная сидела. А нынче погляди в окно, под голубыми небесами, великолепными коврами, блестя на солнце снег лежит, прозрачный лес один темнеет, и ель сквозь иней зеленеет, и речка подо льдом блестит. До вечера, так как буря заплачет, как ребенок, то завоет, как волк, то зашумит соломой на крыше. Буря плоем небо кроет, вихры снежные крутя, то как вдруг соломой зашумит,
то как путник запоздалый к нам в окошко застучит. На юности моей выпьем с горя, где же кружка, сердцу будет веселей. Спой мне песню, как синица, тихо за морем жила. Спой мне песню, как девица, за водой поутру шла. Буря мглою небо кроет, вихры снежные крутя. То как зверь она завоет, то заплачет, как дитя. Выпьем, добрая подружка, бедной юности моей. Выпьем с горя, где же кружка, сердцу будет веселей. Отрывок из романа Евгений Онегин. Уж небо осени дышало, уж реже солнышко блистало, короче становился день, лесов таинственная сень с печальным шумом обнажалась, ложился на поля туман, гусей крикливых караван, тянутся к югу, приближалась довольно скучная пора, стоял ноябрь уж у двора. Отрывок из романа Евгений Онегин. Был ветер, небо меркло, воды струились тихо, жук жужжал, уж расходились пароходы, уж за рекой дымя сплал огонь рыбачий. Поле чистом, луны при свете серебристом, в свою мечты погружена, Татьяна долго шла одна. Зимняя дорога, как она длинна, кругом снега. Зимняя дорога, сквозь волнистые туманы пробирается луна, на печальные поляны льет печального света на. По дороге зимней скучной тройка борзая бежит, колокольчик однозвучный утомительно гремит. То слышится родное в долгих песнях ямщика, то разгулье удалое, то сердечная тоска. Ни огня, ни черной хаты, глушь и снег навстречу мне, только версты полосаты попадаются одни. Александр Сергеевич Пушкин. Сказка о мертвой царевне и о семье богатыря. Царь царицей простился, путь дорог нарядился.
зеркальце одно, свойство зеркальца имело, говорить оно умело. С ним оно приветливо шутило и, красуясь, говорила: свет мой, зеркальце, скажи, дам все правду доложить. Я на свете всех милее, всех румяней и белее. Ей зеркальце в ответ: ты прекрасна, спору нет, ты царица всех милее, всех румяней и белее. И царица хохотать, и плечам пожимать, и подмигивать глазами, и прищелкивать перстами, и вертеться под бочок, гордо в зеркальце глядя. Но царевна молодая, тиховодно расцветала, между тем росла, поднялась и расцвела. Белолица, черноброва, нрава кроткого такого. И жених искался ей королев Елисей. На девичник собираясь, вот царица наряжаясь, перед зеркальцем своим и перемолвился с ним: я, скажи мне, всех милее, всех румяней и белей. Что же зеркальце в ответ? Ты прекрасна, спору нет, но царевна всех милее, всех румяней и белей. Ах ты, мерзкое стекло, это врешь мне на зло, но скажи, как можно ей быть во всем мне белей? Признавайся, всех я краше, обойдись царство наше, хоть весь мир мне ровно нет, так ли? Зеркальце в ответ: а царевна всех милей, всех румяней и белей. Делать нечего она, черной зависти полна, бросив зеркальце под лавку, позвала к себе чернавку и, наказывая ей ценной девушке своей, весь царевну в глушь лесную и, связав ее живую, под сосной оставит там на съедение волкам. Спорить нечего с царевной, вот чернавка в лес пошла и в такую даль свела, что царевна догадалась и до смерти испугалась и взмолилась: жизнь моя, в чем, скажи, виновая, не губи мне, девица, а как буду я царица, я пожалую тебя. Та в душе ее любя, не убила, не связала, отпустила и сказала: не кручинься, Бог с тобой, а сама пришла домой. Что, сказала ей царица, где красавица девица? Там в лесу стоит одна, крепко связанные локти, попадется зверь в кости, меньше будете терпеть, легче будет умереть. Но царевна молодая, до зари в лесу блуждая, между тем шла и на терен наберла. Видит детство, что тут люди добрые живут. В дом царевна обошла, все порядком брала, засветила Богу свечку, затопила жарко печку, на палате собралась и тихонько улеглась. Час обеда приближался, кто под подом раздался, ходит 7 богатырей, 7 румяных усачей. Старший молвил: что за диво, все как чисто и красиво, кто-то терем перебирал, да хозяев поджидал. Кто же? Выйди, покажися, с нами честно подружися. И царевна к ним сошла, честь хозяям отдала, пояс низко поклонилась, закрасневшись, извинилась. Вмиг по речке спознали, что царевну принимали, усадили в уголок, подносили пирожок. День за днем идет мелькая, а царевна молодая, все в лесу не скучно ей у 7 богатырей. В терему меж тем одна переберет и переготовит, не перекословит с ним она, не перечит ей низ, так идут за днями дни. Между тем царица злая красоваться снова стала и с улыбкой сказала: здравствуй, зеркальце, скажи, да ты правду доложи, я на свете всех милее, всех румяней и белее. Ей зеркальце ответ: ты прекрасна, спору
живет без всякой славы, средь зеленые дубравы, утцами богатырей, так что все тебя милей. И царица налетела на чердашку, как ты сумела обмануть меня, и в чем? Так признался во всем, так и так царица злая, и рогаткой угрожая, положила или не жить, или царевну погубить. Брат невеста молодая, милых братьев поджидали, прямо сидя под окном, вдруг залезли над крыльцом, пес залаял, и девица видит, нищая черница входит в двор большой, отгоняя пса. Постой, бабушка, постой немножко, царевна хочет войти к ней, и хлеб взяла, но с крылечка ли сошла, без полдня лает, и старуху не пускает. На, лови, и хлеб летит, старушонка хлеб поймала, благодарствуй, сказала, Бог тебе благослови, вот за что тебя лови. И царевны наливной, молодое, золотое, прямо яблочко летит. А царевна молодая, девять тихонько заперла, под окном напрямо села, ждать хозяйка оглядела, все на яблоко. Подождать она хотела, до обеда не стерпела, в руки яблочко взяла, калунгу поднесла, потихоньку прокусила и кусочек проглотила. Вдруг она, моя душа, пошатнулась не дыша, белую руку опустила, плод румяный ронила, и головой на лапу упала, и дыхание видно стало. Братья в ту пору домой, им навстречу грозно боя, пес бежит и ко двору, путь им кажет не к добру. Братья молвили печали, неминуем прискакали, ходят, ахнули в бежах, пес на яблоко стремглав, злая кинулся, залился, проглотил его, свалился и сдох. Перед мертвой царевной, братьев горе душевной, все поникли головой, хоронить ее хотели раздумать. Она как под крылышком сна, так тихо, свежо лежала, что лишь только не дышала. Ждали 3 дня, но она не восстала ото сна. За невестой своей королев Елисей между тем по свету скачет. Нет, как нет, он горько плачет, к ветру кинулся, взывая. Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаи туч, ты волнуешь синее море, всюду веешь на просторе. Аля, как мне в ответе, не видали где-то на свете царевну молодую, еженихою. Постой, там за речкой тихостроенной есть высокая гора, в ней глубокая нора. В той норе во тьме печальной гроб качается хрустальной, на цепях между столбов не видать ничьих следов. Круг того пустого места, в том гробу твоя невеста. Королевец дал и пошел к пустому месту на прекрасную невесту посмотреть еще хоть раз. Перед ним во мгле глядит в окно, изумленными глазами передохнув произнесла: как же долго я спала. Дома в ту пору без дела злая мать сидела и перед зеркальцем своим и беседовала с ним. Яль, скажи мне всех милее, всех румяных и белее. И зеркальце в ответ: ты прекрасна, слова нет, но царевна всех милее, всех румяных и белее. Злая мать подскочит, а пол зеркальца разбит, двери прямо подбежала и царевну встречала. И тут ее сказала, и царица умерла. Их ее похоронили, свадьбу тотчас учинили, и с невестой своей обвенчался Елисей. И никто с начала мира не видал такого пира. Я там был, мед, пиво пил, да усы лишь обмочил.
Марина Родионовна Матвеева. Крепостная Пушкина, русская простая женщина, знаток народных песен, былин, пословиц и поговорок. Недаром сам поэт назвал ее своей матушкой. Моя одна глуши лесов соснового, давно-давно ты ждешь меня. Ты под окном своей светлицы горюешь, будто на часах, и медлят поминутно спицы в твоих наморщенных руках. Глядишь в забытые вороты, на черный отдаленный путь, тоска, предчувствие заботы теснят твою всечасную грудь. Напиши, милая, батюшке моему Александру Сергеевичу. У меня же нет бумажки. Я тебе дам. А что писать? Я сейчас скажу. Любезный друг мой Александр Сергеевич, я получила ваше письмо и деньги, которые вы мне прислали. За все милости ваши я вам всем сердцем благодарна. Так быстро. Я же не успеваю, а ты пиши. За все вы у меня в уме и в сердце. Дуб стоит и лукоморье всех манит, где сам поэт великий Пушкин вас снова сказки пригласит. Все дружно хлопайте в ладоши и пригласите героев Пушкина. Сколько здесь ребят? На море, на океане, на острове Гуяне стоит дуб золоченый. Слушайте мою сказочку. Сказка начинается, двери открываются. Вот на дверях висит замок. Чтобы его открыть, надо обратиться к двери, используя вежливые слова. Просите, чтобы двери открылись. Еще нужен волшебный ключ. Вот он. А теперь все просите. Пожалуйста, откройте двери. Вот, открыли дверь волшебным ключом и попали мы в чудесное царство сказок. Но кот-ученый приготовил вам задание. От слова лукоморья, используя все его буквы, составьте слова. Ученый все ходит по цепи кругом, идет направо, песню заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит. Русалка на ветвях сидит, там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дол видений полны, там о заре прихлынут волны. На брег песчаный и пустой, и 30 витязей прекрасных.
водой. Из вод выходят ясно, и с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя, там в облаках перед народом колдун несет богатыря. Царевна тужит, а бурый волк ей верно служит. Там ступа с бабой Ягой бредет сама собой. Там царь Кощей над златом чахнет. Там русский дух, там Русью пахнет. И я там был, и мед я пил, у моря видел дух зеленый, под ним сидел и кот ученый, свои мне сказки говорил. Пряли поздно ветерком. Скажите мне, из какой это сказки? Хорошо. Какие три дива были у князя Гвидона? Молодцы, вы знаете эту сказку. А теперь приглашаем на эту сцену сказка героев о царе Салтане. Перед дворцом, а под ней хрустальный дом. Белка там живет уж ногтя. На весь крещенный мир приготовила бы я пир. Как бы я была царицей, то на весь мир одна, напила я куда-то. Как бы я была царица, я бы взяла батюшки царя, взяла бы. Только вымолвить успела, дверь тихонько заскрипела, и в светлицу входит царь, в стороны той государь. Здравствуй, красная девица, будь царица и роди богатыря. Не в воду сентября, а вы ж, милые сестрицы, выбирайтесь из светлицы. Будь одна из вас ткачиха, а другая повариха. Те поры война была, царь Салтан ценой простяся, на добра коня садяся, ей наказывал себя поберечь его любя. Между тем, как он далеко бьется долго и жестоко, наступает срок родин, сына Бог им дал вошит, и царица над орленком, как длится над орленком, он удуб. Мать с младенцем, мать и сын теперь на воле, ломит он у дуба сук и такой сгибает лук. И пошел на край долины у моря искать дичины. К морю есть
подходит он, бьется лебедь средь земель, коршун носится над ней, но как раз стрела запела, шею коршуна задела, коршун в море кровь пролил. Чем вы гости тот ведете и куда теперь плывете? Ехали за свет, торговали соболями, чернобурыми лесами, а теперь нам вышел срок, едем прямо на восток, мимо острова Буяна, царства славного Салтана. Добрый путь вам, господа! По саду ли в огороде невеста гуляла, она ростом маленькая, лицом круглолица. А вы знаете, какой конец у этой сказки? Лебедь наша встрепенулась, отряхнулась и царевной обернулась. Князь недолго собирался, над царевней обвенчался, стали жить да поживать, до приплота поджидать. Солнце какое, найдите красочные слова. Еще. Молодцы. Что говорит герой сказки Елисей солнцу, месяцу и ветру? Цвет наш, солнышко, ты ходишь круглый год по небу, сводишь зиму с теплой весной, всех нас видишь под собой. Аля, скажешь мне в ответе, не видала ли где на свете ты царевны молодой? Месяц, месяц, мой дружок, позолоченный рожок, ты встаешь во тьме глубокий, белолицый, светлоокий, я обычай свой любя, звезды смотрят на тебя. Аля, скажешь мне в ответе, не видали где на свете ты царевны молодой? Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаи туч, ты волнуешь синее море, всюду веешь на просторе, не боишься никого, кроме Бога одного. Аля, скажешь мне в ответе, не видали где на свете ты царевны молодой? Слава
простился, путь дорогу снарядился, и царица у окна села ждать его одна. Это из какой сказки? Да, это правильно. Сегодня... Рано утром гусь желанный, день и ночь так долго жданный, издалеча наконец воротился сорокис. На него она взглянула, тяжелехонько вздохнула, в восхищении не снесла и к обедне умерла. Долго царь был неутешен, но как быть, и он был грешен. Год прошел, как сон пустой, царь женился на другой. Правду молвить молодица, уж и впрямь была царица, высока, стройна, бела, но зато горда, ревнива и приданное было. Зеркальце одно свойство зеркальцев имело, говорить оно умело. Зеркальце, скажи, да всю правду доложи, я на свете всех милее, всех румяней и белее. Ты прекрасна, спору нет, ты царица всех милее, всех румяней и белей. Но царевна молодая, тихомолком расцветая, между тем росла, поднялась и расцвела. И жениться сказался ей королевич Елисей. Скажи мне всех милее, всех румяней и белее. Ты прекрасна, спору нет, но царевна всех милее, всех румяней и белее. Делать нечего она, черной зависти полна, бросив зеркальце под лавку, позвала к себе чернавку и наказывает ей весь царевну глушь лесную и, связав ее живую, под сосной оставить там на сиденье волка. А невеста молодая, до зари в лесу блуждая, между тем все шла и на терем набрела. Час обеда приближался, топот по двору раздался, ходят 7 богатырей, 7 румяных усачей. Что за диво? Все так чисто и красиво. Вот и терпи, то хозяев поджидает. Тоже выйди покажите. Нам честно подружишься. И царевна с ним сошла, честь хозяин отдала, пояс низко поклонилась, за крошнец извинилась. День за днем идет мелькая, а царевна молодая, все в лесу не скучно ей у 7 богатырей. Правду доложи, я на свете всех милее, всех румяней и белее. Ты прекрасна, спору нет, но живет без всякой славы, средь зеленые дубравы у 7 богатырей. Ташка, все ж тебя милей, и царевна налетела не в чернавку. Как смело обмануть ни в чем. Та призналась во всем, так и так царица злая, ей рогаткою угрожала, положила им не жить, и девица видит, нищая сердится, ходит по двору глухой, отгоняя пса, а царевна хочет выйти к ней, и хлеб взяла, но с крылечка лишь сошла, пес ей под ноги лает, и к старухе не пускает. Наш лови!
И царевна молодая села ждать хозяев, оглядела все на яблоку, до обеда не стерпела, потихоньку прокусила и кусочек проглотила. Вдруг она, моя душа, пошатнулась мне душа, белые руки опустила, плод румяный уронила и тиха недвижно стала. Братья входят, ахнули. На яблоко стремглав, лаем кинулся, проглотил его, молился. Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаи туч, ты волнуешь синее море, аль откажешь ответ. Не видал ли где на свете ты царицу молодую, я жених ее, постой, Там за речкой тихоструйной есть высокая гора, в ней глубокая нора. В той норе вам печать, гроб качается хрустальный. Вдруг того пустую невесту посмотреть еще хоть раз. Перед ним во мгле печальной гроб качается хрустальный. И о гроб невесты милой он ударился всей силой. Гроб разбился, дева вдруг ожила, глядит изумленными глазами. Как же долго я спала! Дома в ту пору злая мачеха сидела. Свет мой в зеркальце скажи, да всю правду доложи. Я на свете всех милее, всех румяней и велее. Ты прекрасна, слова нет, но царевна все ж милее, все ж румяней и белее. Злая мачеха вскочив, от под зеркальца разбив. В двери прямо побежала и царевну повстречала. Тут ее тоска взяла, и царица умерла. Лишь ее похоронили, свадьбу тотчас учинили. И никто с начала мира не видал такого пира. Я там был, мед, пиво пил, да усы лишь отмочил. Он поймал бумажку с вопросами. Ань, бумажка, там что-то написано. Там есть вопросы. Первый вопрос. Где жил старик? Молодцы, ребята. Второй вопрос. Почему старик испугался, когда увидел золотую рыбку? Почему испугался? Ну-ка, ребята, скажите мне, почему старик испугался, когда видел золотую рыбку? Молодцы, ребята! Петух огонек, красоя крапили цветы на полях. Тогда пробудились на мягких лугах. Журчанием стремился источник из гор. Вдали золотится во тьме синий бор. Отрывок из сказки Александра Сергеевича Пушкина
Жил старик со своей старухою у самого синего моря. Жили они в ветхой землянке ровно 30 лет и 3 года. Старик ловил неводом рыбу, а старуха пряла свою прягу. Раз закинул он в море невод, и шел невод с одною тиною. Другой раз закинул он невод, и шел невод с травой морскою. Третий раз закинул он невод, и шел невод с одной рыбкою. Не с простой рыбкою, а с золотою. Как молится золотая рыбка, голосом молвит человечьим: отпустите меня в старшем море, дорогой. Старичок отправился к морю, почернело синее море. Стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка и спросила: Чего тебе надо на старте? ей с поклоном старик отвечает: Милуйся, государь, рыбка, опять моя старуха бунтует. Уж не хочет она быть дворянкой, а хочет быть вольной царицей. отвечает золотая рыбка. Не печалься, ступай перед Богом, добро будет старуха царицей. Старичок, старуха воротился. Что ж, перед ним царские палаты. В палатах видит свою старуху. За столом сидит она царицей. Служат ей бояре да дворяне. Наливают ей заморские вина. Заедает она пряником печатным. Круг его грозная стража, на плечах топорики держат. Как увидел старик, испугался, ноги он старуха поклонился, молвил: Здравствуй, грозная царица, ну теперь твоя душенька довольна? На него старуха я взглянула, лишь очей прогнать его велела. Поклонись, рыбке, не хочу быть вольной царицей, а хочу быть владычицей морской, чтобы жизнь мне в океане море, чтоб служила мне золотая рыбка, и была бы меня на посылках. Подбежали бояре да дворяне, стариках за шею затолкали, а в дверях-то стража подбежала, топорами чуть не изрубила, а народ таранимно смеялся. Седлом тебе старый невежа, эй тебе невежа наука, не садись и не свари сани. Пошел поп по базару посмотреть кое-какого товару. Навстречу ему балда, идет сам не зная куда. Что ты, батька, так рано поднялся, чего выскался? Живет балда Поповым. Сами облупит. Попадья балдой не хвалится. Попов на обалде лишь и печалится. Только поп один балду не любит.
о расплате думает частенько. Лоб у него заранее трещит. Вот он попаде признается. Что делать? Срок уж близок. Знаю средства, как удалить от нас такое бедство. Закажи балде службу нелегкую, требуй, чтоб исполнил точь-в-точь. Затем и ты лоб от расправы избавишь, и балду-то без расплаты оставишь. Стало на сердце попа веселее. Начал он глядеть на балду посмелее. Сколько тебе надо оброк? Об оброка век не слыхали. Не было читателя такой печали. Ну что же, возьми договор. Кто скорее бежит около моря, тот бери себе. Что ты выдумал? Где тебя тягаться со мною с самим балдою? Стыгнул поп до потолка. Со второго щелка лишился поп языка. А с третьего щелка вышибла ум у старика. А балда приговаривал сукоризной. Гонялся бы ты, поп, за дешевизной. Тот, кто жаден от жадности своей, и пострадает. Главою непокорной Александрийского столпа. Нет, ведь я не мру, душа в заветной лире мой прах переживет, и тление убежит. И славен буду я, доколь в подлунном мире жив будет хоть один пиит. Слух обо мне пройдет по всей Руси великой, и назовет меня всех сущий в ней язык, и гордый внук славян и фин, и ныне дикой Тундрус, и друг степей холмы. И долго буду тем любезен я народу, что чувства добрые я лирой пробуждал, что в мой жестокий век вославил я свободу и милость к павшим призывал. С именем моря связаны многие стихи Пушкина. На море он находил покой и вдохновение. К морю. Прощай, свободная стихия, последний раз передо мной. Ты катишь волны голубые и блещешь гордою красой, как друга робот заунывный, как зов веков прощальный час. Твой грустный шум, твой шум призывный услышал я в последний раз. Моей души предел желанный, как часто по берегам твоим бродил единой и туманной, заветным умыслом томим. Как я любил твои отзывы, глухие звуки бездны глаз, и тишину в вечерний час, и своенравные порывы. Смиренный парус рыбарей, твоей прихотью хранимый, скользит отважно средь зыбей, но ты взыграл недаримый, и стая тонет кораблей. Не удалось навек оставить Отрывок из поэмы «Руслан и Людмила». У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том, и днем и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет налево, песнь заводит, направо сказки говорит, там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит,
Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Птичка, в чужбине свято наблюдай, родной обычай старины, на волю птичку пускаю. При светлом празднике весны я был доступен утешению за то, что Богом не роптать, когда к одному творению я мог свободу даровать. Отрывок из поэмы «Бахчисарайский фонтан». Все жены спят, не спит одна, едва дыша встает она. Идет рукой торопливой, открыла дверь во тьме ночной, ступать легкой ногой, дремоте и чуткой и пугливой, перед ней лежит Евнух седой. Ах, сердце в нем неумолимо, а мать сна его покой, как дух она проходит мимо. Перед ней дверь недоумения, и дрожащая рука коснулась верного замка. Вошла взираться изумлением, и тайный страх проник в нее. Лампады свет уделенный, кивот печаль озаренный, пречисто дева кровельник и крест любви символ священный. Сырой, скормленный мне воле орел молодой, мой грустный товарищ, махая крылом, кровавую пищу клюет под окном, клюет и бросает, и смотрит в окно, как будто со мною задумал одно. Зовет меня взглядом и криком своим, и вымолвит хочет: давай улетим. Мы вольные птицы, пора, брат, пора, туда, где за тучей белеет кора, туда, где синеют морские края, туда, где гуляем, лишь ветер дая. Пробуждение. Мечты, мечты, где ваша сладость? Где ты, ночная радость? Исчезнул он, веселый сон, и одинокий во тьме глубокий я пробужден. Кругом постели немая ночь, вмиг охладели, вмиг улетели, и толпою прочь любви мечтанием еще полна душа желания. Сейчас приступим ко второй части нашего праздника. Это награждение наших лучших чтецов, иллюстраторов и так далее. Ну, проделана была очень большая работа. До этого я хочу... Микрофоном совсем не умеем пользоваться, потому что впервые мы на сцене. Бывает, еще хуже будет, бывает, конечно. Ну, в первую очередь, от имени участников, от имени учителей, учащихся, я приношу большую благодарность коллективу Дома культуры, потому что они нам помогли здорово, предоставили нам такую замечательную сцену и помогли. А также я хочу благодарить своих девочек, пятиклассниц, шестиклассниц, которые тоже помогли нам провести этот праздник. Классы проделали очень большую работу, об этом вы увидели по местному телевидению, но, к сожалению, в связи с предстоящими работами в большом учебном корпусе электросвет был выключен, поэтому они не смогли вам показать свои материалы, всю проделанную работу. Но вы не смогли показать. Поэтому вот сегодня мы постарались тоже все это преподнести вам. Так, ну я не буду говорить, какой класс, какую работу провел. В тот раз вы по телевизору видели. Подведем итоги таким образом.
Дипломами награждается коллектив 3 класса, классный руководитель Федотова Виктория Витальевна за большую творческую работу в месячнике «Праздник поэзии». Пожалуйста, представитель 3 А. Быстро! Темпе. Коллектив 4 класса, классный руководитель Изабелла Егоровна Савина, в темпе тоже. Изабелла Егоровна, пожалуйста, представителя. Дальше. Коллектив 4 Б класса, классный руководитель Азария Николаевна. Азария Николаевна, 4 Б. Коллектив 2 А класса, классный руководитель Лидия Васильевна. Викторовна, извините. Подойдите быстро. Лидия Викторовна, 2 А. Ну пошлите кого-нибудь. Дальше коллектив Надежда Егоровна. Дальше Вера Афанасьевна, 1 Б класс. Вера Афанасьевна. Так, Лена Васильевна, 2 Б. Лена Васильевна. Дальше Изабелла Георгиевна, 1 Б. Изабелла Георгиевна, 1 Б. Коллектив 3 Б, классный руководитель Капиталина Ивановна. Ученица 3 А класса Николаева Женя лучшему чтецу и знатоку сказок Пушкина. Пожалуйста, такая почетная грамота. Участником конкурса на лучшего чтеца Андрей Вашура, 1 Б. Айка, 3 А. Айка. Павлов Саша, 2 А. Павлов Саша, 2 А. Попов Коля, 2 Б. Николаев Андрей, 4 Б. Васильева Яна, 4 А. Сёкова Марина, 4 Б. Уарова Настя, 4 Б. Филиппова Надя, 3 Б. Ласурова Оля, 4 Б. Филиппова Дуня, 3 Б. Игнатьев Ксения, 2 Б. Егор.
Б. Дальше Вова, третий А. Я, Коля Пруни, третий Б. Подходим быстро в темпе. Николай Егор, четвертый Б. Павлов Алик, четвертый Д. Павлов Алик. Иванов Кеша, второй Б. Игнатьева Аня, четвертый А. Иванова Аня, первый Б. Аня Иванова, первый Б. Григорьева Катя, первый Б. Григорьева Катя, первый. Михайлова Ксюша, третий Б. Макарова Аля, первый Б. Таровин Дима, первый Б. Все разбежались, да? Герасимов Вася, первый А. Это все участники конкурса чтецов. Герасимов. Иванова Дуня, второй А. Савинова Сардана, второй Б. Гуринова Кюльней, второй класс. Гуринова. Николаев Коля, второй Б. Данилов Слава, первый Б. Данилов Слава. Слава Данилов. Сейчас знатоки сказок. Премию, значит, получают те, которые ответили на все вопросы школьных, второй Б. Егоров Алик, второй Б. Петрова Сардана, второй Б. Федорова Шура, четвертый Б. Фролова. Терентьева Света, третий Б. Данилов Тимур, третий Б. Данилов Тимур. Спасибо за то, что вы пришли на наш вечер. Все, до свидания.